Приветствую себя на канале. Сегодня у нас кофемашина Крупс. Проблема у аппарата. Часть воды при приготовлении кофе уходит в поддон, минуя блок заваривания, ну так условный блок заваривания и диспансер выдачи кофе. Я подозреваю дренажный клапан неисправность, либо порванные манжеты, либо ну, что-то попало, он просто забитый и не закрывается до конца. Сейчас я быстренько покажу, как это примерно выглядит, как он готовит. Немножко перефокусирую камеру. И покажу, как разобрать аппарат, как добраться до этого дренажного клапана. И расскажу, где можно заказать запчасти. Но ну, это опять же в описании вы можете увидеть. Где полностью все комплекты, смазки, все колечки на крупце можно взять. Итак, давайте приступим. Сейчас я немножко опускаю ниже камеру, Так перефокусируемся, и я включу. Просто без кофе приготовление. Давайте готовим. Видите, уже побежала вода. Она вся уходит в поддон. Ну, отсюда вообще ничего не течет. Ладно, я останавливаю. Все, я сейчас выставляю назад камеру и начинаем разборку. Аппарат я пока выключаю. Для разборки аппарата мы снимаем все, что нам может мешать. Контейнер с водой убираем сразу. Убираем. Эти контейнеры нам будут мешать. Так, здесь все снял, здесь все снял. Снимаем крышку. Сейчас я чуть протру, здесь на столе. Итак, нам нужна будет звездочка. В принципе, у нас звездочка можно использовать. Это большая. Ладно, я пропишу в описании к видео, какая звездочка используется чтобы вам было проще. Откручим сверху все саморезы. откручиваем бункер Зелен. Саморезики сложите в какую-то коробочку, стаканчик, чашечку, просто чтобы их не растерять. Ну и вам будет видно. Сколько у вас их осталось в наличии, когда вы собираете их. Не забывайте здесь открутить. открутили этот и снимаем верхнюю крышку. Она у нас просто защелкнута. Просто поднимаем ее вверх, немножко оттягиваем за вот край немножко и все. Далее нам надо снять вот эту панель. Для того, чтобы ее снять, нам нужно открутить вот в этом месте два самореза. Вот видите, да? Раз, два. Аппарат старайтесь не переворачивать, когда разбираете. Почему? Потому что если он у вас тек, внутри обязательно есть вода, вы можете перевернуть его и залить плату, либо какие-то контакты. В этом месте у нас вот, вот такой зацепчик. Сейчас я откину Вот этот зацеп, если видите, вот он. Надо будет поднажать, опустить, и он выскакивает. Так, теперь вот у нас еще два самореза. Разбирается аппарат несложно. Вот вода у вас не составит. Так, сейчас надо будет подтянуть провод. Секундочку. При разборке могут составить, скажем так, проблему вот, вот эти два самореза, которые здесь находятся. Если у вас контейнер с водой подтекал давно, и они там сгнили, ну тогда это уже реальная проблема потому что если звездочка выгнила саморез не выкручивается у вас только будет шанс только высверливать а это уже как вам повезет получится или нет и снимаем О. Вот у нас дренажный клапан. Для того, чтобы добраться к нему, будет удобнее, если мы снимем вот это посадочное место для контейнера. Так, я пока откину шлангочку флометра. И откину вторая шланга, идет вот сюда, на сам мультиклапан. просто стягиваем и вытаскиваем. Таким образом у нас длинный шланг идет сюда, короткий идет сюда на флуометр. Все, у нас полностью открытый доступ к клапану. Мы его просто подтягиваем и проворачиваем. Таким образом. Провернули. И вытащили. Постарайтесь не растерять внутренности, в принципе. Вот наш клапан, видим, да. Порванное колечко. Внутри что у нас? А внутри у нас еще и мусор, видите? Из-за этого оно и текло, в принципе. Где заказать колечки на все эти запчасти? Я вам оставлю в описании. Так, смотрите, вот этот коротенький шланг, здесь мы тоже вычищаем все, он одевается, он у нас спрятано. Я его стяну. Вот. Сейчас я постараюсь показать. Одевается он вот сюда. Вот, надеюсь, вам видно. В общем, вы увидите вот такую деталь. У вас вот так будет стоять трубочка, точнее она вот так будет стоять, да? И на нее одевается сама вот эта шланачка. Сейчас ее Что у нас тут внутри? Так, здесь у нас подпружиненная. сейчас аккуратненько его подпружиним, посмотрим. Здесь тоже какой-то мусор попал. Из-за этого она может не дозакрываться. Видите, сколько мусора. Короче, это все надо повымывать, повычищать и собрать заново. Я пока. Чем-то, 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 чему придавить. Это мы тоже поменяем колечко. Ладно, я сейчас это все отмываю, буду собирать. Две секунды. Итак, я все отмыл. Мы все прочистили. Я его продул. Внутри мусора никакого не видно. Ставим ремкомплект. Не забываем смазывать. Опять же повторяю. Где взять ремкомплект? Я оставлю в описании. Там же в описании вы сможете увидеть ссылку на донат каналу. Если у вас есть возможности и желания, можете задонатить. Если такой возможности нету, ну достаточно просто лайк. Возможно, подписка, если опять же у вас есть желание. Возможно вам пригодится ну, в каких-то других случаях с этими аппаратами. Все, колечко я одел. Ставим пружинку. Опять же, элементарно вы можете помочь каналу, просто не выключая рекламу. Фоном ее пустить. Пускай она побухтит пару минут. Скажем так. А да, если не вы помогли, то YouTube как-то сам немножко. Так, я пока уберу флометр. Так, и прижимаем и проворачиваем все вот настал все теперь надо вот эту шланочку завести туда и одеть ее на вот этот штуцерочек опять же это все удобнее делать когда у вас корпус поднятый ну, я буду с помощью пинцета заведу и одену. Опять же, тут желательно, чтобы его не сорвать само посадочное место, чтобы ничего не выскочило. В принципе, оно ну, ничего смертельного. Просто будет лишняя, лишняя разборка будет. Все, ставим вон это на место. Я пока здесь ничего сильно не натираю. Мне надо будет еще включить его, проверить. Потом буду принимать по нему дальнейшее решение. Ставим. На место защелкаем. Надеваем эти шланги. вроде вроде пока все я полную сборку проводить не буду я пока мист накину только заднюю часть Для чего? Мне надо будет корпусом прижать контейнер с водой. Точнее не контейнер с водой, а прижать вот этот манжет. Так, ничего не забыл. И все месте. Это просто чтобы в руках контейнер не держать. Это неудобно. у нас некоторые уже немножко ржавые. Я ржавые поставлю где-то ближе к верху. А более свежие поставлю сюда. Если у нас неровно будут стоять манжеты, то есть неровно придавлен корпус, а мы поставим контейнер с водой, у нас вода побежит. На это надо обращать внимание. Так, те, что у нас пострашнее, я поставлю сюда. Здесь у ничего не будет по крайней мере, даже если каким-то образом он и подгниет здесь, чем я сомневаюсь, то выкрутить вот здесь или высверлить будет намного проще. Ну, чем-то захватит даже. Какими-то клещиками. Так, есть В резетку пока не втыкаю. Почему? Потому что на случай, если что-то забыл, какую-то шлангочку одеть. Лучше пускай потечет на стол, чем на включенный аппарат. Поэтому включить мы его еще успеем. Опять же, продолжаю сборку. Меня отвлекли немного. Несколько раз, поэтому надеюсь, с этого раза получится закончить все-таки аппараты само видео. Так, все, я его разворачиваю, включаю. Пока он будет выходить на режим, я пока переставлю камеру, перефокусирую, две секунды. Так, сейчас подставлю чашечку. нормально, вода бежит в чашку а не в поддон, в поддон она уже уходит когда срабатывает дренажный, штатно срабатывает сейчас запробую еще приготовить кофе одну порцию аппарат штатно отрабатывает, готовит кофе. Дренаж отрабатывает уже в конце, после приготовления. Наличие воды это, ну, в небольших объемах это нормально. Я на этом заканчиваю видео. Не забывайте лайки, подобайки, подписки. У кого есть возможность, донат. Ссылка есть в описании видео. У кого есть возможность, опять же, буду благодарен. Я пока назад это все разбираю, навожу внутри порядок, меняю колечки на верхнем поршне и буду уже по финалу собирать и отдавать человеку. Ну а с вами прощаюсь. Удачи. До свидания.